Эта история случилась в 2221 году. Я тогда жил на секретной базе в Аргентине. Участвовал в медико-биологическом эксперименте в качестве подопытного. В нашей группе было 150 человек. Условия содержания были очень хорошие. 4-разовое питание, библиотека, прогулки с интересными людьми. Именно тогда меня увлекла идея поиска Бога. И помог мне в этом никто иной, как профессор Чищарский из Иштымского научно-исследовательского центра. Его доклад о конструкции Вселенной я впервые услышал по радио. Таким образом, уважаемые коллеги, история всемирной космонавтики зашла в тупик из-за нашего с вами в корне неверного представления о конструкции Вселенной, которая на самом деле представляет из себя не что иное, как твердую субстанцию. А планеты, включая и нашу Землю, полости в ней, наподобие дырок в сыре. Сыр. Полости сообщаются между собой ходами, наполненными жизненно важными элементами, такими как нефть, природный газ, кислород, вода, который позволяет обеспечивать жизненный цикл биологическим организмам. И чтобы достичь иных планет и цивилизаций, нужно было не запускать дорогостоящие ракеты в так называемый космос, а вгрызаться в почву у нас под ногами, в поисках очередной полости стеречь планеты. Другой альтернативы просто не существует. Уверен, все с этим согласны. Да. Для Хама этого определенно недостаточно.
Профессор, давайте сразу договоримся. Мой интерес в предстоящей экспедиции чисто практический. Реальный спрос на метеориты – чудовище! А земные запасы фактически исчерпаны. НАСА перехватывает все метеоритные потоки прямо на подлете. НИИ «Парсек» – бюджетная организация, а мой ТО «Метеорит» при ней не настолько богат, чтобы конкурировать с НАСА, но может себе позволить финансирование межпланетной экспедиции в твердый космос для разведки новых метеоресурсов. Таким образом, вы, как научный руководитель, получаете все доказательства правильности вашей теории конструкции Вселенной. А я, как продюсер, имею в результате уникальный по составу лот для АМА, то бишь Хельсинского аукциона метеоритов. Ну что, по рукам? Уважаемый Герман Борисович, у меня же смета готова! Шведский карлик, покупайте свежий номер.
Минуточку. Знакомьтесь, конструктор космохода Жишинников. Федор. Ряб, коммерческий директор. Идемте. Ну что ж, проект, конечно, шикарный. Мне нравится. Только вот, лазерную пушку, боюсь, нам не потянуть. Дорого. Нужен вариант подешевле. Есть идеи, Федор? Например, уборка снежных завалов на улицах городов Северного вызывающие умы. Снегоуборочная техника целое время не управлялась непосредственно людьми. Из электронных документов той эпохи мы узнали, что в народе эти снегоуборочные комбайны прозвали «хап-хап». Несмотря на значительные энергозатраты и кажущуюся неуклюжесть, это были достаточно эффективные механизмы для своего времени. Мощные стальные лапы были способны захапать фантастический по тем временам объем снежной массы и переправить его по лентотранспортерному конвейеру непосредственно в кузов самосвала. Но этих механизмов катастрофически не хватало, и часто для уборки снега и льда приходилось прибегать к бесплатному ручному труду военизированных подростков. Низкий поклон тебе, хап-хап! Есть идея! Недорого. Назовем его Скоробей. Спасибо вам, Герман Борисович. Вы настоящий мужик. Если бы не вы, лежать бы мне в Зиндане по гроб жизни. Будь здоров, пей здоров, Богдан. Не благодари. В экспедиции отработаешь. Чуешь, какие дела затеваются? Под землю идем. Забудь про свой йеменский прокол. И на те 2 камня, что арабы не конфисковали, плюнь. Хрен с ними. Хватит по пустыням мышачить. Только давай с тобой сразу договоримся. Работаем в паре. Ты и я. У профессора своя тема. А нам с тобой к хаму нужно такой метеолот привезти, чтобы не мы к этим кротам из НАСА, а они к нам в очереди выстраивались. А мы еще поломаемся. Верно я говорю? Шерстюк.
Белье берите. Белье берите. Еще чего? Говно железное. Белье берите. Не берут. Следующий! Здравствуйте. Вам повар нужен? Нам нужен. Нужен. Меня зовут Иршат Ладжиев, сценический псевдоним Хаврон. Позвольте объяснить. Вот здесь внизу про меня тоже написано. А, так вы цирковой повар! Нет, я клоун. Клоун Хаврон. Может, слыхали? Остался вот без работы. Цирки отменили навсегда. Возьмите меня с собой в поход. Я очень хорошо умею готовить. Честное слово. Ну что, возьмем клоуна? Возьмем. Куда он теперь? Нехай буде. Садись, Хаврон. Садитесь, Иршат. Объявляю первое собрание экипажа космохода «Скоробей» открытым. Давайте знакомиться. Научный руководитель экспедиции, ваш покорный слуга, профессор Чащарский. Продюсер проекта, уважаемый Герман Борисович Ряб, кандидат наук. Его заместитель, сотрудник НИИ «Парсек» Богдан Шерстюк. Главный конструктор космохода и его пилот, незаменимый Федор Жишинников. И наш повар Иршат Лоджиев. Только одно маленькое условие. Блюд из свинины в меню не будет. Ну, не будет, так не будет. Перебьемся. И, наконец, единственная женщина в нашем экипаже, дипломированный врач-целитель, очаровательная Ядвига Барсукова. Доброго вам здоровья! А теперь распределим обязанности. Кто здесь профессор Чащарский? Я Чащарский. А в чем, собственно, дело? Жупов. Здесь записывают в экспедицию. Здесь. Но запись уже закончена. Экипаж сформирован. Еще чего? Без нас вы пропадете. Без вас? Так вы не один? Позвольте представиться. Мозг. Сигарету. Прошу минуту внимания. Эпическая сила, бля. Так вы самый настоящий инопланетянин, попавший на Землю из-под земли. Дорогой мозг, вы же и есть подтверждение правильности моей теории конструкции твердой вселенной. То есть зачем послал вас на Землю? Я вступил в конфликт с властями моей родной планеты и поэтому был сослан на Землю. Наша цивилизация более древняя. Межпланетные путешествия для нас – обычное дело. Я сам профессиональный навигатор и лично посетил не один десяток планет. Жаль, что пришлось познакомиться с Землей при подобных обстоятельствах.
Спасибо моему другу и спасителю Жупову. Сам бы я еще долго добирался до Иштыма. Хочу предложить вам себя в качестве опытного штурмана экспедиции. А я готов отвечать за безопасность. Итак, экипаж пополняется 2 новыми членами. Старший штурман Мозг и начальник службы безопасности Жупов. Как вас? Вольфганг. Мои родители хотели, чтобы я стал музыкантом. Но меня тянет в лес, в тайгу. Поэтому я перевел свое заграничное имя на русский и прошу называть меня Волчья Стай. И начальник службы безопасности Волчья Стай Жупов. Через терник к звездам, друзья. На пасашок. Добрый путь, Богдан. Счастливой дороги, Герман Борисович. Посторожите, Герман Борисович, я на минуточку. Держи в начале курс на Тунгуску. Тунгуску. А часов через 5 начинай снижаться к точке вгрызания. Понял. Я место помню, покажу. Там нефтяной туннель. Заодно и заправимся. Заправимся. Ну, внимание! Ключ на старт! Начинаю отсчет. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, старт! Летим! Ну что, космонавты, полет нормальный? Да. Как самочувствие? Поздравляю. Дай-ка я тебя Спасибо. отстегну. Поехали!
там еще? Здравия желаю. Не пугайтесь. Я подполковник Гагарин, первый космонавт. Это неправда. Первый космонавт Юрий Гагарин погиб в авиакатастрофе более 300 лет назад. Не-не-не-не-не. Заходите, здесь нам будет удобнее. Давай, иди. Давай за мной прыгай. Не пугайтесь. Этот снимок сделан на секретной базе в Аргентине. Авиакатастрофа, в которой я якобы погиб, была инсценирована Хрущевым. А я, помимо своей воли, стал участником медико-биологического эксперимента по увеличению продолжительности жизни, задуманного КГБ и ЦРУ совместно. 150 известных, якобы погибших или пропавших исторических личностей, типа меня, свозили на эту базу со всего света. Нам вводили всяческие препараты, замедляющие старение, и наблюдали нас. А рядом со мной Джон Фицджеральд, президент США. А рисует нас Адольф Гитлер. Гитлер? А Элвис кушает щи. Прожив на этой базе более 200 лет, я стал задумываться не о своем бессмертии, а о бессмертии души и о Боге, которого в космосе я так и не увидел. Я сбежал с этой базы. Организовать побег мне помог товарищ Чехов. Поиски Бога привели меня к вам. Дело в том, что я разделяю вашу теорию конструкции Вселенной, профессор. У нас на базе очень хорошая библиотека. Более того, в своей секретной докладной записке Хрущеву я высказывал схожие с вашей теорией мысли, посетившие меня во время первого и последнего полета в космос. За что и поплатился. Прошу зачислить меня в экипаж! Назначаю почетным членом экспедиции первого космонавта Земли Юрия Гагарина. Хочу уточнить. Моя мамочка назвала меня в честь императора Юлия Цезаря. Но по требованию партийных функционеров я был вынужден сменить свое имя на Юрий, чтобы попасть в члены отряда космонавтов. Поэтому отныне прошу называть меня Юлий Гагарин. Ура! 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 О! Тунгуска! Всем пристегнуться! Пикируй, Федор! Включить землеройный двигатель! Да что же это такое-то? Лайка. Нюхалайка. Сашко пьян. Нюхалай! Беру его к себе на довольствие. Значит, в службу безопасности корабля зачисляется сторожевой пес Нюхалай. Обед через час в столовой. Ну все, полный бак. Убирай щуп, Федор, поехали дальше.
Прием пищи. Прошу всех кушать. Обед! Ну, хорошо месть, когда кричат есть. Вы идите, а я подежурю. Я ж не ем, куда? Ну, как скажете, дядя. А чем же вы питаетесь? Воздухом. Перед едой всем членам экипажа выпить кружку заряженной воды. Молодец, врач. Эти фотокарточки заряжены положительной космической энергией. Для профилактики болезней перед сном положите их себе под подушку. Доброго здоровья вам! Угощайтесь. Ну, шашлык. На, держи. Дай Николаю чуток сальца. Сколько волка не корми! Медведя все равно толще. Можно добавки? Конечно, Герман Борисович. Смалец. Молодец, повар. Такой обед неплохо бы пивком смазать. Иштымская забористая. Угощайтесь, пожалуйста. Ну давай. Ну. Борисыч. Здоровье. Свеженького. Алло. За тех, кто в море. Профессор. Ага. Самыми дорогими метеоритами считаются осколки, прилетевшие к нам с других планет. Чем дальше, тем дороже. Как же ваша теория объясняет их существование? Моя теория отвечает и на этот вопрос. Позвольте, я прочту вам маленькую лекцию. Планеты Солнечной системы находятся внутри земной полости и вращаются вокруг Солнца. Само Солнце висит в центре полости и удерживается на месте силами гравитации твердой Вселенной, направленными во все стороны от центра полости. При этом наше светило состоит из двух частей – темной и светлой. Темная часть – это так называемая черная дыра, а светлая – источник тепловой и световой энергии. На той части земной поверхности, которая обращена к черной дыре – ночь,
а на противоположный — день. Солнце постоянно вращается вокруг своей оси. Земная кора также вращается внутри полости Вселенной вокруг оси, перпендикулярной оси вращения Солнца. Вращение происходит по принципу подшипника. Роль смазки играют природные ископаемые, такие как нефть и газ, запасы которых во Вселенной не ограничены. В процессе своего вращения земная кора проходит как более теплые, так и более холодные зоны твердой Вселенной. Таким образом происходит смена времен года. Свет звезд на небе — это не что иное, как многочисленные световые ворсинки-тоннели, пронизывающие толщу Вселенной наряду с нефтяными, газовыми и воздушными. Приближаемся к воздушно-кислородному туннелю. Члены экипажа приглашаются на заднюю смотровую площадку. Дышите глубже. Приезжаем в Сочи. Айда! Проложен наш путь сквозь галактики пыль, дождей, астероидных шквал. заверен маршрут рукой капитана, что крепко сжимает штурвал. Вдали от каминов и от батарей меж звездами лютый мороз. В пространстве межзвездном ты нас обогрей. Звездный босс, звездный босс. Ни ватник, ни валенки тут не помогут, жаркий костер не разжечь. За сотни парсек на траве возле дома осталась буржуечка печь. вдали от каминов и от батарей меж звездами лютый мороз. В пространстве межзвездном ты нас обогрей. Звездный босс, звездный босс. Летим к неведомым планетам по туннелям, гудит с моторами трудяга с корабей. Туда, где ворса бьются параллели, несем свет разума, как новый Прометей. Вдали от каминов и от батарей меж звездами лютый мороз. В пространстве межзвездном ты нас обогрей. Звездный босс, звездный босс. Пускай ты будешь киборг, робот или грузин, Пространство межзвездного хватит на всех. ведь космос для народа бесплатный магазин. Коммерческий ждет нас успех. Вдали от каминов и от батарей меж звездами лютый мороз. В пространстве межзвездном ты нас обогрей. Звездный босс, звездный босс. Звездный босс. Ну давай, спи, ухалай.
Кришна, Хари Рама, Рама Рама, всячески хранит пустячок. Мой единственный друг рюкзачок. Единственный друг. Всячески хранит пустячок. Мой единственный друг рюкзачок. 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 Вставайте, профессор. Планета Леонид. Ух ты! Ура! Первая планета! Твердая, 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 твердая! Эй, эй, эй! Твердая! Планета Леонид необитаема. Смотреть тут особенно не на что. Не на что говоришь. А это ты видел? Ничего удивительного, Герман Борисович. Поверхность Леонида усеяна метеоритами. Метеоритные дожди здесь не в диковинку. Поздравляю! Шерстюк, тащи шотландки. Ребята, помогите собрать метеориты. Пожалуйста. Вот. Так. О. Покрупнее берите. А я пойду у того дальнего кратера погляжу. Отсюда сейчас дождь пойдет. Метеоритный. Куда же вы? Герман Борисович, вы в опасности, возвращайтесь! Скорее! А где Шерстюк? Богдан! Возвращайся! Шабаш! А ну пусти! Допрыгались, золотоискатели!
Эй, голубчик! Блин, профессор. Это тебя. Да идите вы в жопу! Ну шо? Без сознания. Ну, дышит. Ряб, пусти. Ну шо? Это кома. Кома. Ряб, помоги перенести пострадавшего в медпункт. Слушаюсь. Давайте в медпункт. Богдан. Живя, будь мертв. Будь абсолютно мертв. И делай все, что хочешь. Все будет хорошо. Космоход «Скоробей» прибывает на центральный космопорт планеты Колобок. 25-я платформа, левая сторона. Встречающим отойти от края платформы. Планета Колобок. Вот я и дома. Жаль, что не могу составить вам компанию. Меня тут сразу арестуют. А вы идите. Планета у нас гостеприимная. Да, не повезло человеку. Экипажу Скоробея приготовиться к высадке на дружественную планету Колобок. Форма одежды праздничная. Ну, значит, как договорились, волчий стай, никому ни слова. А когда наступит подходящий момент, я дам знак. Укушу тебя за спину. Ага. Ну чё, пошли отсюда, а? Гляди, Юлий. Здравствуйте, земляне! Добро пожаловать на Колобок. Меня
зовут Юдив. Я представитель туристического агентства «Глобус» и буду вашим гидом во время вашего дружественного визита. Экскурсия платная? Вы первые земляне на Колобке. Согласно закону о гостеприимстве, услуги туроператора во время первого визита предоставляются бесплатно в качестве рекламы. Прошу следовать за мной. Памятник Цифиону, отцу-основателю нашей цивилизации. От природы разумные жители Колобка – это бестелесные существа, обладающие высокоразвитым мозгом. Но, к сожалению, у мозга нет ни рук, ни ног, а без этого всего невозможно построить все то, что вы видите вокруг. Цифион первым нашел ключ к решению этой, казалось бы, невыполнимой задачи. Дело в том, что нашу планету традиционно населяли еще и обезьяноиды, мозг которых совершенно не развит, но зато у них есть и руки, и ноги. Гений Цифиона позволил ему найти общий язык с обезьяноидами, приручить их, а впоследствии подчинить своей воле. Так возникли первые строительные бригады обезьяноидов, и у нас, колобчан, появились жилища и транспортные средства. Коренной перелом в развитии Колобка произошел тогда, когда руками обезьяноидов были построены первые манипуляторы-имитаторы рук, управляемые Цифионом. Позже появились манипуляторы-имитаторы ног и, в конце концов, полноценные механические тела. Снабженные этими телами, лучшие умы Колобка, собранные Цифионом, дали такой толчок научному прогрессу, что технологии стали развиваться лавинообразно, и спустя какое-то 1000 лет мы смогли обходиться без помощи обезьяноидов, популяция которых к тому времени выросла неимоверно. Как раз тогда мы начали осваивать твердый космос. Кстати, наши первые космоходы чем-то неуловимо напоминали ваш Скоробей. В поисках других миров мы прилетели и на вашу Землю. Природные условия Земли сходны с природными условиями Колобка. Было принято гениальное решение. Разросшуюся популяцию обезьяноидов почти целиком отправить на вашу Землю на постоянное проживание. Обезьяноиды прекрасно прижились там и стали эволюционировать. Таким образом, вы, люди, прямые потомки наших обезьяноидов, что и пытался доказать своей теорией ваш земной ученый Дарвин. А вы-то сами от кого произошли? Наука Колобка не дает ответа на этот иррациональный вопрос. Лично я произошла от своей матери. Мы размножаемся почкованием. Вон, видите? Девушка с большим левым ухом. Это беременная колобчанка. Господи. Да-да. От левого уха отпочковываются девочки, а от правого мальчик. А вот и новорожденный. Ну, какой батюшка-рапуз. Фу! А ну что? Продолжим. Да
небольшая популяция обезьяноидов, которую мы сейчас поддерживаем на Колобке, выполняет различные несложные работы. Это озеленение городов, помощь полиции и, самое главное, это работы на горных табачных плантациях. Ведь мы, колобчане, питаемся воздухом. И единственные вкусовые ощущения, доступные нам, это дым сигарет. А, теперь-то я понимаю, почему у них на каждом углу табачные автоматы. Начав космические путешествия вглубь Вселенной, мы смогли наблюдать за развитием различных цивилизаций и даже влиять на них. Так, около 300 лет назад к вам на Землю для ускорения научного прогресса был командирован наш инженер, которого вы все прекрасно знаете под именем Билл Гейтс. Да-да, верно. О, а вот и памятник ему. Узнаете? Здесь, на Колобке, он прославился тем, что был одним из создателей последней высокотехнологичной модели тела-имитатора, которой мы, колобчане, пользуемся до сих пор. Посмотрите, мое тело ничем не отличается от ваших тел, а тем не менее оно искусственное и управляется мною в области шеи слабыми импульсами биотоков. А какова дальнейшая судьба Цифиона? Много лет назад он отправился в одиночную космическую экспедицию и до сих пор не вернулся. На этом моя экскурсия заканчивается. Спасибо за внимание. Теперь у вас свободное время. Вы можете погулять по городу, воспользоваться общественным транспортом. Он у нас на Колобке бесплатный. А завтра я жду вас на выходе из космопорта. Мы с вами отправимся на горную табачную плантацию. Простите, один вопросик. Скажите, а где тут у вас можно покушать? А, простите. Бесплатно пообедать можно в любой обезьяньей столовой. Они помечены специальными вывесками, которые вы легко узнаете. До завтра. До завтра. До завтра. О, и гальюн имеется. Слышь, Юлий, покарауль пса. Мне тут надо. Здесь должна быть остановка. Мечтаешь изменить безумный мир, чувствуешь себя волшебным королем, принимаешь с космоса эфир, радуга цветной серебряным дождем. Ангелы играют на трубе, торжественно звучат мажорные лады. Ты веришь в независимый Тибет, латинский коммунизм и райские сады. Молодость и радость, ты главный партизан. Анархия и ярость, 12 обезьян. На следующий выходить.
дом с черным квадратом. Поднеси меня к домофону. Нажми третью кнопку сверху. Ектор Томав Аклысоп. Здорово. Привет. Алаферн! Рагуил, здравствуй, брат! Брат, какими судьбами? Тебе что, разрешили вернуться из ссылки? Волчестай, покажи ему узелок. Ёбананы! Это ж целое состояние! Тело мне мое из тюрьмы вернуть нужно. Поможешь? Надо подумать. Ты иди к своим, Волчестай. Мы тут с братом вдвоем разберемся. Меня не ищите, я вас сам найду. Только никому ни слова. Он сверхнадежный! Липкий шарик. Доброе утро, земляне! Итак, держим курс на высокогорные табачные плантации. Вы увидите, как обезьяноиды выращивают для нас табак. Курение вред, курение яд. А я курю и очень рад. Молчать! Поехали! Земляне, ваш визит на планету Колобок подходит к концу. И в завершении мне хотелось бы сказать, что спонсор сегодняшней экскурсии – коммерческий банк «Липкий шарик». Процентной ставкой всех одарит банк превосходный «Липкий шарик». Прошу, прошу, прошу.
Прошу, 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 прошу. Молодость и радость, ты главный партизан. Анархия и ярость, 12 обезьян. Баран, бля! И при таких финансах наш Скоробей легко добрался бы до края вселенной. Юлия-1, Будионек, поезда, Антропомсов, Теодобар, Яйцелов. У нас в руках был сам Алаферн! Тревога! Жупов! Мозг! Меня застукали, бегите! Где же Шинников? Кто поведет Скоробей? О, Я так бежал и прыг через балкон. Давай, давай. Линять надо, я мента убью. Едем. Ключ на старт. Давай. Жми, Федор, нам надо оторваться. А мы попробуем форсаж. Звезды спускаются с неба, Сейчас будет поворот. За ним сбавляй скорость. Не ныряй в малый туннель. Вот, видишь, справа. Там сразу глуши двигатель, глуши. Это наш единственный шанс. хвостами, салют неземным комсомольцам, радостными маршами празднуем апрель. Ангелы веселые кружат карусель. Диснейленд работает миллионы лет. Маленькие космонавты среди огромных планет. Это мусорный тоннель. Вгрызаться будем здесь. Другого пути нет. Давай. Ряшеного тебя!
Спасибо, конечно, Волчестай. Ты настоящий друг. Буратино! Это даже не рай. И, похоже, не ад. Это сборище жадных, тупых обезьян. Им с одной стороны дашь понюхать банан, а с другой стороны сам наложишь в штаны. Профессор, проснитесь. Планета Пятачок. Вам будет интересно. Подъем! Хаврон! Что такое? Хаврон! Хаврон! Хаврон, ты что? Угомонись! Хаврон! Хаврон! Заперся изнутри!
Спасибо, что взяли меня в этот поход. Я родился на земле, в цирковой семье. Всю свою жизнь я мечтал очутиться на родном пятачке, о котором мне рассказывали родители, трагически погибшие на гастролях в Донецке. Их ночью зарубили топором. Мы клоуны-оборотни. В полночь мы превращаемся в свиней, а утром в клоунов. Ночью мы пасемся, а днем шутим. На земле мне было очень нелегко, а здесь я среди своих, наконец, дома. Дальше поход продолжайте без меня. Счастливого вам пути. Я буду скучать по вас, а может быть даже плакать. Видали, да? Хаврон-то какой у нас оказался. Планета. Я, как продюсер экспедиции, настаиваю, чтобы Скоробей взял курс на Землю. Понимаете? Считаю задачу экспедиции выполненной. Ваша теория, профессор, блестяще подтвердилась. Но мне нужно спешить на Хам. Хельсинский аукцион метеоритов. Ну что ж, Герман Борисович, действительно, собран уникальный материал. Я надеюсь на дальнейшее сотрудничество с вашим НИИ. Твердой вселенной, неисчерпаемой как атом. Скоробей понесется к новым планетам в следующий раз. А сейчас держим курс на Землю. Федор, настрой автопилот. Я знаю, неподалеку тут прямой тоннель. Через 2 недели будем дома. Много было любви, как много было любви, и каким был милым твой взгляд, пока жарился хлеб. Кто там? Открой, это я. Едвига. На сон грядущий. Вот это я понимаю! Ужин! Не то что стропня хауроновская. А как называется это блюдо, Ядвига? Жаркое по-цыгански. Ну, в связи с тем, что повар экспедиции Лоджиев поселился на пятачке, предлагаю назначить на его место врача экспедиции Барсукову. Возражений нет? Нет. Запрещена вам мертвечина и кровь и мясо свиньи. Ешьте что даровал вам Всевышний дозволенным благим, и благодарите милость его. Топора моего не видел. Ладно, завтра найдется. Спать. Отбой. Пойду-ка я спать. Николай, пошли.
Я Змейка! Тут хорошие шотландки с какими-то камнями! Камни высыпать, шотландки забрать! Камни высыпать, шотландки забрать! Эй, стой! Дай! Дай кусить! Шевелись! Слава Ясбица! Ясбица, Колумбий, камон, тут спят какие-то! Зарубите! Ядвига! Там спят какие-то! Зарубить их! Я тебя зарублю! Вяжи их и в трактор! Они на нас еще поработают. Держи их! Им трактор! Ты что, их потравила, что ли? Не боись, скоро проснуться. Ожидал меня, сокровище! Сумка! Одень, замерзнет! Давай! Давай! Ну, быстрее! Быстрее! Грузи! Грузи! Голуби! Камон! Помоги нам! Слава Ясбица! Ясбица! Нюхалай! Гулять! Нюхалай! Гулять! К левому кожуху полуоси приварен верхний рычаг. Детали шарнира полуоси. Вилка, а также кулак. Замочный штифт на обеих вилках. Имеет 4 канавки. Центральный шарик имеет лыску при сборке шарнира на траке. Углы наклона осей шкварней имеют разность размеров. Зазор допускается между углами от 3 до 5 миллиметров. Как рычаги, так и кронштейн работают на шестернях. Планет зад, где есть резьба, плотно зажат в пазах. Развальцован в отверстии колеса конец рулевого вала, имея в столице рычагами кнопку перелива сигнала. Ведомая шестерня от перегруза ложится торцом на пластину. Согласно графикам смазок, нужно менять пружину. Целый паром! Отличных ребят! Челноков! Затонул в пьяном море! Такую партию скатов везли от косоглазых! И все к барсукам! На дно! Помянем
Не чокаясь! На, закуси кишками! Одна я выжила! В бочке из-под бензина закрылась! Водоед! Очнулась под Архангельском! Че это? Ну, город такой на земле! Между прочим, я там тоже неплохо зарабатывала. Но с этим кораблем мы такие цены замутим, чертям точно станет. Слава Язбецу! Язбецу слава! Проснитесь, профессор. Мы в опасности. Это планета Атит, а Барсукова — предатель. Нам нужно бежать. Тихо, не шуметь. Где мы? За дверью охрана. Подъем! Вставайте! Это не люди, это скоты. Едвига, никакая не Едвига, а Язвига. Жена Язбеца, ихнего главного. Сволочь редкая. Если нас поймают, нам капздец. Федор, развяжи меня! Вот она, заряженная водичка. Вот тебе путешествие в твердый космос. Гонять надо, профессор. Чуял, цыганва. Все, уходим по одному. Да поможет нам Цифион. Слава Язбецу! Ай! Нас застукали! Ходу! Шор, Батиста, Альба. Суки! Фролин Фошнива ушор, Батиста, Альбастре, Кудор.
Виталий, мы тут через лес напрямки. Ты садись. Можно? Пошли, Николай, пошли. Ключ на старт. Федор, спаси нас! Давай! Всем пристегнуться! К каютам! На совет нечести и нечести. Так закончилось наше путешествие по коридорам твердой вселенной. Завершились и мои поиски Бога. Спасибо большое. Спасибо. С Богом, с Богом. Спасибо. Господин президент, пару слов для иштымского телевидения. Да. А что вы думаете о состоянии современной научно-фантастической литературы? Я вообще никогда фантастикой не интересовался. Вот первая книжка, которую прочитаю. А чем заинтересовала? Автор нетривиальный. Спасибо. Сегодня радостный день для всего читающего и думающего населения Наукограда и Иштыма. Родился новый писатель. Спасибо. Спасибо. Бог. Ну что, коллега, поздравляю. Ломовая книга. С Богом.
Женщина! Женщина! Простите, несколько слов для С Иштымска. удовольствием. Значит, вот сюда. Считаю Юлия Гагарина выдающимся писателем современности. И будем прямо в нашей школе программу, прям вводить его произведения. Потому что эта самая программа у нас в школе тоже. Здрасте. Понятно? Вот так и запишите. Это самое. Спасибо. А еще есть книжки-то у вас? А книжки-то есть еще? Более 29 тысяч копий «Звездного ворса» было продано в одном только Иштымском доме книги, откуда мы сейчас ведем наш репортаж. В чем же притягательная сила этого романа? Спросим читателей. Простите, пару слов для Простите. Юлька! После ухода Ряпа Шерстюк возглавил НИИ «Парсек», защитил докторскую, женился. Федор работает в авиасервисе. Золотые руки, кстати. Он таки прихватил с колобка сбитое полицейской машиной тело мозга и ухитрился починить его. И подпишите. Учащимся 51-й Иштымской спецшколы. 6 их. А ну-ка, мать, пусти-ка. Ха-ха! Здорово, писака! Ха-ха! Волчестай по-прежнему живет в лесу. Работает таежным прокурором. Который тут Гагарин? Я Гагарин. Распишитесь. Поздравляю. С Богом. Штемпели есть? Настоящая. Чем сейчас занимается мозг, то есть Алафер, мы не знаем. Здесь еще одна фотокарточка есть. Глядите, Герман Борисович. Погоди-ка, это ж мой тулуп. И, наконец, герой нашего вечера Юлий Гагарин. Ну вот, все наши собрались. Только Чещарский не прилетел. Он теперь в Москве. Говорят, сошел с ума и работает в гей-клубе. Диджей-профессор, может, слыхали? Вот, собственно, и все. До свидания. Искренне ваш Юлий Гагарин. Наше племя молодое, краснозадое и злое, прорастает из-за поя, словно дерево урод. Наше дерево коряво, а затылочки кудрявы, ненасытною оравой умножается наш род. Мой отец обезьян мой, дед мой был обезьян.
отец обезьяноид, дед мой был обезьяноид, мать моя обезьяноид, как и бабка, черт возьми. Обезьяньи наши руки под воздействием науки, только дети или внуки станут, может быть, людьми. Мой отец обезьяноид, дед мой был обезьяноид, мать моя обезьяноид, как и бабка, черт возьми. Обезьяньи наши руки под воздействием науки, только дети или внуки станут, может быть, людьми. Только дети или внуки станут, может быть, людьми. Только дети или внуки станут, может быть, людьми. Эй, ты, слушай сюда, здесь Рагуил, мегазвезда. Я колобчанин, узок мой страх. На нашей планете все курят табак. На нашей планете живой мозг, голова, имитатор тела, импульсом, током управляется смерть.